Долгожданное видео по созданию камина. Итак, первое, с чего начинаем, это эскиз. Хотя бы примерный. Я, кстати, планировала сделать овальный, но потом поняла, что у меня материал, который не изгибается, и мне не хотелось сильно заморачиваться, и в конечном итоге я сделала вот эту вот арку прямоугольную. Ну, во-первых, эскиз нам нужен для того, чтобы понять основные размеры, глубину, ширину, высоту. А второе — это какие вы хотите сделать там выемки, фаски и так далее. Для камина я купила такой вот материал пенополистирол. Я оставлю на него ссылку. Он у меня в толщине двух вариантах. Это 5 сантиметров и 3 сантиметра. По ширине и по длине они одинаковые. В итоге у меня основание и крышка это из одной половинки, то есть из одной части, которая толщиной 5 сантиметров. Ее я разрезала пополам. Это как раз у меня была длина камина и глубина. И еще 3 вот таких вот полотна у меня толщиной 3 сантиметра. Из них я как раз сделала каркас. Но мне одной, кстати, не хватило, потому что сзади у меня камин, получается, не закрыт. Все полотна отлично режутся канцелярским ножом. Вот у меня получилось как раз одну я разделила. Это низ и верх, то есть дно камина и верхняя часть. И передняя часть у меня совмещена из двух, потому что одного полотна недостаточно по высоте для камина. Поэтому я их вот так вот совместила из двух. Вот так вот. Сначала склеила вот эту переднюю часть из двух и приклеила боковины. Пенополистирол возьмет не каждый клей, нужен специальный. Я брала клей-монтаж, по-моему, он для потолочных уголков. Он не впитывается в эту поверхность и, в принципе, отлично фиксируется. Стоил он около 300 рублей, у меня как раз ушел прям целый тюбик. Получается, я делала так, я фиксировала клеем и еще отдельно перетягивала малярным скотчем, как бы фиксировала, потому что там нужно выдержать время, там минут 15 точно время схватывания. Итак, после того, как я сделала каркас, я еще внутри сделала такие ребра жесткости. Это на случай, если на камин там что-то поставить, чтобы он как-то был более прочный. Кстати, хотела сначала внутри чем-то заполнить, но когда даже подготовила для этого пенопласт, но когда я его полностью собрала, то поняла, что смысла нет, он вполне устойчивый, а после того, как я его покрыла еще с шпаклевкой и покрасила, он даже такой стал увесистый, и поэтому я решила, что абсолютно ничего не нужно наполнять внутри. Декор камина можно сделать с потолочного плинтуса. Мне понравился вот такой широкий, он более классический. Там их такое разнообразие, точно каждый найдет то, что ему понравится. Я знаю, что многие делают вдоль крышки такой вот бортик, но мне понравилось именно вокруг. Вот так я его сначала наполнила внутри, но потом в итоге я убрала вот эти вот белые пенопласты, они там не нужны. Итак, обязательно защищаем пол. Дальше у нас идет шпаклевка и покраска. Изначально я думала, что весь камин сделают кирпичиками. И купила специальную ленту. Вот такая вот синяя тонкая лента. Она так и называется для декоративной шпаклевки, по-моему, для создания кирпичиков. В общем, стоит там рублей 100, недорого. И вместе с этой лентой купила шпаклевку, которую можно носить толщиной до 5 миллиметров, то есть как раз, чтобы были такие объемные кирпичики. Но когда я сделала разметку по всему камину, я поняла, что мне не нравится. Я хочу камин гладкий. А кирпичную кладку я оставила только внутри камина. Процесс создания кирпичиков безумно увлекательный, хотя довольно тяжело вот так вот стоять в наклонах, все клеить. В общем, у меня получилось так, что я сделала кирпичики, точный размер не помню, я их делала на глаз, скажем так, по-моему, 7 на 3. Вот такие у меня были размеры кирпичиков. В общем, делаем разлиновку вот этой малярной лентой специально для кирпичиков. Не всю сразу, а именно частями. Сначала одну половину, потом другую. Наносим шпаклевку и не ждем ее полного высыхания. Я выжидала примерно минут, наверное, 10, и эту ленту осторожно, тихонько снимаем. Из всего процесса создания камина шпаклевать мне понравилось больше всего. Это реально классно. Шпаклевку я не разводила, покупала готовую, которую можно наносить толстым слоем.
Внутри сделала кирпичики, а все остальное я зашпаклевала, ну, старалась гладко. Вообще я думала, что я его зашкурю, сделаю прям таким гладким-гладким. Но когда я нанесла, я поняла, что мне нравится, когда оно вот такими немного неряшливыми мазками. Оно больше тогда похоже на печку. Все-таки камин это же печка. Также нанесла шпаклевку и на сам бортик тоже, чтобы он как-то смотрелся более лаконично, не как будто просто приклеенный. Мне хватило одной такой баночки, по-моему, там 5 килограмм шпаклевки. И если хотите более гладкий такой, более ровный, то нужно будет наносить чуть больше слоев, поэтому 5 вам не хватит точно. Высыхало у меня больше суток, я бы даже сказала, 2 суток у меня все это сохло. Сильно шпаклевать я не планировала, так немного, скажем так, сгладила углы, бортики и, ну, чтобы более гладкая поверхность была, вот именно верхняя. Опять же повторюсь, если хотите прям гладкий камин, то нужно, я думаю, нанести вот шпаклевку, после зашкурить и, наверное, еще раз нанести финишную шпаклевку. Они есть прямо отдельно такие финишные, которые наносятся тонким слоем. Обязательно хорошо просушите, потому что я поставила камин, и у меня некоторые кирпичики начали смещаться. В общем, обязательно нужно хорошо просушить, если делаете толстый слой. После этого я красила простой интерьерной краской для стен, и которую можно мыть, для того, чтобы его можно было протереть, если что, хотя бы там влажной тряпочкой. Так как основа камина вот этого желтого цвета, то краску мне пришлось наносить почти в 3 слоя, потому что этот желтый цвет постоянно просвечивал. Вся эта композиция сохла у меня, наверное, 2 суток, а то и более. У кирпичиков не очень ровный край, но так как это поделка, а не на моей стене, поэтому я оставила так. Ну и покажу, что у нас в итоге получилось. Рождественскую композицию сверху высокую мне не разместить, если я хочу установить его под телевизором, но делать камин ниже, мне казалось, что он будет какой-то куцый. Ну, смотрите, еще раз покажу. Мы сделали его вот из таких блоков. Оставлю ссылки, знаете, в сторис закрепленных. Там есть про камин, там есть все ссылки. Верхняя часть из 5-миллиметровой и все остальное из 3-миллиметровой. Верх и низ это как раз одна плита, разрезанная пополам. За счет шпаклевки, краски и прочего он стал такой довольно увесистый и совсем не падает, не опрокидывается, поэтому внутри остались у меня только вот такие ребра жесткости. И если бы у меня был еще вот этот вот пенополистирол, я бы заднюю стенку закрыла, он был бы более опрятный, аккуратный, более ровный. Вот так у меня выглядит поверхность. Не идеально ровная, но мне такой эффект как раз больше понравился. Больше похож на печку. That's the jingle bell